Шановне панство. Всех витаю. До чего, блин, не дойдешь обоездить в габарите. 2,80 колечко. Два штучки. 110 труба. Короче, пришлось вот так вот пирамидкой скласти, Завязать. И поехать. Конечно, стремненько, но... но поехал. Так что, пользуйтесь лайфхаком. Я никогда еще так не возил. Вот так вот. ФБС, ну, они роль никак не играют, то просто отдель, отдельно привезенная. Ну, короче, с разных мест. Вот такие дела. Так, сейчас стал выгружаться. Это я сегодня уже целый божий день. Туда и сюда, туда и сюда. Ну, опалубка я уже задолбал. Думаю, хотя бы этим подниму. кстати, вопрос. А, газелевские фары передние, бошевские, это какие-то стеклянные. Никого нема там побитых, там, короче, в любом состоянии, а бы были цели эти, отражатели. Мне надо отражатели. на белой газели надо техосмотр пройти, надо фары переделать обратно. Оп. Я уже дома. Федька он привез голову после ремонта. Вон заварено, вон тут заварено, тут заварено. А, -а, -а ну, А прокладка уже приехала? Прокладка уже приехала? Под ГБЦ. А дай мне ее. до тридцатки так вроде все норм ну понятно что он он гляньте на гляньте, кратеры как на луне изнял их до хрена все есть легенькие прикольчики ну, не все, чуть-чуть. Так Все, ну. Ну все, бачишь, тут поры. Ну, в сварке, бачишь. Раз, два, три, четыре. Надо глянуть, как он уйдет. Сейчас надо вообще чехлить, как ее ложить. Наоборот, вот так. А ну, сейчас карандашиком надо замалявать пока что надо замалевать где карандашика короче поклал все нормально ну на проходы но короче поеды, Помчиться вот так вот меняет антифриз вовремя и заливать и качественный. Гляньте, как Федька поршня вымыл. Я потом, она вот так морочится. Вот такие дела. Гляньте, это масло. Маслосъемные колечки. У меня на Мерсе компрессионные толще, чем тут маслосъемные. <свеч> да, такие <если> все миниатюрные. <свеч> клапана он чистый драя ножичком и в дрелке точнее в шуруповерте вот так вот Слышь, ну ты именно по взрослому кольца снимал Нет, да Понятно. А, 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 в мусорке. Сейчас поддаемся. В принципе кольца я кольца на ведь на ведь что-то просвещается короче захотел поменять поменяю то а, да нормально она была помыть и поставить Поехали, да? Даймер бы выжил, можно было бы... даймером шпара Это все лучшее, что придумали человеческие китайцы. <свист> Классно вещь. Вот это я, понимаю, натираю. Я б тебе говорю, вот так солярочкой протер бы и все, и все нормально. <свист> и поехал бы дальше. Смотри, какой <свист> это вот тут, да? <свист> ага. а, а сверху это ты что-то ляпнул? Да, да, я когда крутил. Этот... А, сапуна потек? Сапуна потекла. нет. Еще и коробку разбирать. То приехал так на ремонт крепко. Слушай, ты каким этим соотношением мыл коробку? Чистяком? Таким. Жесть. А ты видел, да. Ты думаешь, как да, руки вот это уже попек, блин. Не. Руки кристальные были. <связываю> да. После даймера вот так вообще. Да Та не дергай ты поршнем. Да. Вот так, так помимо вот. еще этого еще требуется дырки, блин, попочищать. Нет, ну понятно, просто сама этот, сам нагар мягенький стал. Что его можно вычистить. Ну, у тебя контент, ли, кого? кого? Ну, блин, третьего котла и, и второго. И первого. Люди опытные. Они все знают. <coughs> а что ты тут в ящику привез? А -а -а. Понятно. Так. Хольцо. Да куча времени. Одно чистишь, второе киснет. Это, это дочистил, то вытащил, положил киснет. Ладно, завтра уже здесь на дороге включимся, Будет завтра день веселый. Так, оп, пятница 13, я началась, блять. Сейчас отключаю датчик по идее выяснить, який, у меня стал. Там ошибка 49, то моточасы. А ошибка 22, угол наклона стрелы. Сейчас разъединил. Понять. Так, 22. Все равно. Если мы еще один отключим если мы цель отключим, датчик, еще одна появится ошибка. А ну давай вылазь, а ну, чик, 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 сколько ошибок? Три, есть, 22, 23, первое колено. Так, выяснил, какой датчик, это раз. А дальше надо уже выяснить, яка, яка из этих... Э, э, скажите мне, скажу вам. Теперь надо выяснить, датчик сам навернулся или, или проводка. Но тут же, наверное, все-таки до дома придется ехать. Так. Надо подавиться, протерты. Тут провода нет. И девоны вообще идут Так, подожди, не оно. Раз, два, три. Ладно, я сейчас пошукаю, помочитаю. Оп! И несмотря на поломку, все равно мотаемся. Загрузился сейчас. А, этот я его композитом отвезу. И поедущий один заказик загрыю. Бо надо бабки отбивать теперь за новый датчик. Датчик 19150 и евро, если поднимается, датчик поднимается тоже. Там Саня, этот, Саня позвонил, э, до базара вся в него автоматика отключена. Короче, сниму со стрелы, пока проверю, может его датчик этот закину. Если буду работать, то, короче, с ним по финансам разбираемся. Нет, тогда придется новый куплять. Вот такие дела. Но на то воно и железо, и пластмасса, чтобы ломаться. Короче, дело к ночи. Приехал до дома, сдернув датчик. Думаю, сейчас проверю проводку и все остальное. 22 это на этот же, на цистрели было. А 23 это на другой. Сейчас пересоединим датчик той, что снял. И у меня ну, получается, два датчика соединено, три ошибки. Одна моточасы, другая первая стрела, 22, и 23, это как раз другая стрела. Так что, датчику Алис Гуд. Вот так вот. И, наверное, знаете, что он крякнул? Дивите, ржавчина, блядь. Короче, его тупо деформировало, наверное, и... И, и все. Что-то там внутри есть. Оп, оп, вот так вот. Вот так вот он стоит. Сейчас Саня наберет. Подъеду на этот, как его... Давайте сейчас выключу. Подъеду на базу и попробую Шурика скрутить. Все равно, три ошибки. Так что. Беда. А так дорубил нормально. Тільки рука у тебя болит до безобразия. Вот я постоянно вот так вот сжать. А сначала палец заболел. Короче, вот так вот ножом, прям этот. Вот так вот. Держал. и рычагами рубил. Неудобно, капец. Так, все, сбираю назад. И жду звоночка Саня на боре, поеду у него тырить. И этот як его. Ну, вы поняли. Да. А? Да. Сейчас. глянь тут. Садамаза. Издеватель. Мы. Двигатель. Вот делать человеку нехер. Короче... Нашел этот. Иди шел. Другий датчик. Съездил до Сани снял у него. Мы по чуть-чуть по, по, по чуть -чуть с Жекой Деребаним санин, этот краны. Mm -hmm. так вот. Подключил все, аварии. Аварии нема. Короче, тут прям аж выгнало все. Сейчас э, почищу красану. Вот тут трошки есть, как бы, видите, компаунд треснутый. Короче, все герметосом залью. Все сберу. Я вам даже сегодня, ну и он нафиг взял холодненького. И, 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 и этот. И вдумается херней. Блять, то я кадытынка счастлива. Подушечка нова пришла. Сотвение, блядь, пришло. Открывай давай уже, показывай. Распаковка. И пакетик попарно. На, на. Давай, вытягивай. Пошел, Ритя, мы вот, обучаем. Смотри, какая красота. Оп. Комплект цепей. Гирьмы. Гирьмы. Комплект цепей. Короче, чтобы вы понимали. Вот то. Вот то он, маленький пакетик. На сколько? Ну, сколько? 40... Сорок? 41 тысяча. Да просто, на жоповоз. Да? Да. А я тут с утра умирал 19 потратить на этот. <свят> на машину я как денег зарабляю. И тут он на нахер похоронил кучу денег. На ОЦ. Нагадую, у кого есть вот такие фары, даже быти, заберу. И вот такие фары кстати, тоже, если быть есть, мне из них только отражатели надо внутренние. Тоже заберу. Буду признателен. Кому надо линзы, отдам, подарю. Сниму их нахер и подарю. Потому что я больше такой херней маяться не буду. Оно, конечно, красиво, да? Вот все прям, ну, а тихосмотр, как проходить. Мне там сбоку ленточка приклеена, оно так светило, все гарно окажутся. А, а вот тут у тебя же не лампочки. До свидания. Так, что я хотел делать? Я хотел натерть вот пластинку, чтобы она блестела. Да, А, и замазать гермитосом ось, ось вот это вот. Я уже зачистил. Сейчас герметиком мазну. И все будет красиво. Да, зверь? Так, ну теперь самый нелюбимый. Дождаться, пока вот то все высохнет. За ночь гермет уже схватился. И таким прям с толстым слоем прошел все. все. Там шарик внутри. и ждать, пока высохнет. Ну, это аж до вечера субботы получается. Да, Сочка. Хожу, наслаждаюсь этим, легкой лё, прохладой утренней. Обещаю скоро жару. Надо ходить кайфовать. Не вся этот. Я не дождался вечера, пока петсохнет. Так, проверочка прошла. Пультец нам дать включить. Да. Пока поднимаем. Надо будет еще проверить контрольный груз взять вчера типа, получается я тону 800 брал выгрузить с кузова и мне было типа перегруз короче ограничивал меня в этой, в этой штуке мало того что я зажимал клапан и мне писал тут алярм красным милал, все, что, все что хотел то и делал А так выставлю, как было. На шайбочке про чтобы это было пространство между той пластиной и стрелой. там получается миллиметр. Чтобы нержавило она больше. Сейчас с все обратно зафиксирую, как было. Бо я ж полез сразу же и разъемы дергать, клацать, проверять. Короче, наводим порядок. Теперь. Так-то Куда он удинается, да? Все там. Не ошибок, ничего не пишет не звонит красавчик вот так вот бачит что он зазорчик оп но ну. отремонтировался в общем ремонт и ремонта мы завтра уже не не завтра короче с понеделка уже проверим грузоподъемность а зараз вам краевый то такой пить зниму Днепро Это у меня дитина сегодня классом празднует окончание 9 класса я тут с ними тусуюсь чуть-чуть а пока тусуюсь, вам же я как раз и монтирую видео так что, шановное панство, лайки, подписки, комментарии не забывайте. Хай вас, береже Боже. Ты на звездочку.